Итак, у нас сегодня личный блок. Будем менять банку IC Project на вот такую Яшимуру. Надеюсь, она будет тише. Но для начала мы протестируем стандартный звук на холодный запуск. Насколько телефон передает, не знаю. Так, сейчас мы установили уже а-ля Яшимуру. И в ответственный момент выглядит он тише. Намного тише. Мне уже нравится. Так, сейчас уже движок прогрелся, чуть круг сделал, но звук намного приятнее. И не глушит. Так, и дубль следующий. Мы сняли DB Killer. Сейчас послушаем, как он звучит. Будет ли отличаться от IC Project. Примерно так же, как и IC Project.